Добрый день. Мы продолжаем серию передач у редакционного камина газеты «Фармацевтический вестник». И сегодня у нас в студии исполнительный директор Ассоциации Аймеда Сергей Ванин. Добрый день. Добрый день, коллеги. Также в студии ведущий обозреватель газеты «Фармацевтический вестник» Оксана Баранова. Здравствуйте. Сергей, вот у нас есть определенный формат в передаче, и мы обычно спрашиваем наших гостей о том, что важного произошло в прошедшем году и что важного ожидается в следующем. Но у вас другая немножко ситуация, так как в середине 2017 года вы стали исполнительным директором Ассоциации Аймеда, которая объединяет производителей изделий медицинского назначения и медицинской техники, международных производителей. Ваш предшественник занимал эту позицию где-то чуть больше, чем 2 с лишним года. И, как вы, открывая небольшой секрет, пришел, как бы, привнеся с собой опыт других индустрий, нежели чем медтехника и изделия медицинского назначения. И вы также имеете большой опыт во многих сферах, но не в изделиях медицинского назначения и медтехнике. Вот с вашей точки зрения, какой из этих опытов, какая из этих индустрий может быть применима, потому что уже полгода вы занимаетесь нами, этим рынком. Что вы можете использовать, что вам кажется наиболее эффективно будет применимо на этом рынке? Герман, Оксана, еще раз добрый день. Во-первых, хочу поблагодарить вас за приглашение поучаствовать в вашей программе. Герман, отвечая на ваш вопрос, наверное, действительно стоит буквально несколько слов сказать о том, чем я занимался раньше. Вы абсолютно правы. У меня, скажем так, многоотраслевой опыт. Я несколько лет возглавлял подобного рода ассоциацию, только в другой отрасли. Я возглавлял ассоциацию производителей парфюмерии, косметики, товаров бытовой химии. И, в принципе, наверное, целесообразно говорить больше всего об этом моем опыте, об этой стороне моей жизни, поскольку формат ассоциации более-менее вне зависимости от индустрии одинаков. И, конечно, это наибольшим образом помогло мне и помогло, наверное, работодателям моим нынешним, да, пригласить меня на позицию исполнительного директора Ассоциации Аймеда. Поэтому я считаю, что именно этот опыт, наверное, является наиболее полезным, и наиболее формат работы в ассоциации для меня наиболее является понятным. Как вы прекрасно понимаете, суть ассоциации, любой ассоциации, это представление интересов не просто одной компании, одной-двух компаний, да, а компаний, которые являются членами ассоциации. И чем больше членов в ассоциацию входит, тем сильнее эта ассоциация, что позволяет в конечном итоге разговаривать выстраивать диалог с регулятором или с регуляторами, если их много, уже непосредственно от имени индустрии. Про ассоциацию Аймеда я, опять же, в рамках своей предыдущей работы в ассоциации, в парфюмерно-косметической ассоциации, я уже с ними пересекался в работе с этой ассоциацией. Я знал предыдущего директора Александру Третьякову. У нас были достаточно хорошие профессиональные отношения. Мы занимались на тот момент я бы сказал, общеотраслевыми вопросами, касающиеся тех интеграционных процессов, которые начались в нашей стране, начиная с 2010 года, когда мы стали частью общего экономического пространства, когда формировался так называемый таможенный союз 3 стран на тот момент. Это Российская Федерация, Республика Беларусь и Республика Казахстан. И вот в рамках этих процессов и выработки общеевразийского нашего законодательства я как раз пересекался с коллегами из Ассоциации Аймеда. Поэтому, скажем так, когда последовало предложение
прийти в ассоциацию, возглавить исполнительную дирекцию ассоциации, я, честно говоря, долго не сомневался. Для меня это было очень приятно и, скажем так, хорошее предложение. Считаю, что ряд вопросов, которыми занимался я в прошлой ассоциации, ну, скажем так, частично пересекается с тем, чем мы занимаемся сегодня. Тем более у нас есть ряд регуляторов, которые, опять же, регулируют как сектор FMCG, в частности, парфюмерно-косметическую индустрию, так и сектор медицинских изделий. И поэтому, наверное, мне тут немножко повезло, у меня остались хорошие рабочие отношения с коллегами в том числе из Министерства промышленности и торговли, из Евразийской экономической комиссии, из Министерства экономического развития. Поэтому, наверное, скажем так, предыдущий опыт мне пригодился, я его правильно использовал. Наверное, поэтому в том числе поступило мне предложение возглавить эту ассоциацию. Я очень, повторюсь, рад, что имею возможность с вами сегодня в том числе пообщаться на тему развития отрасли медицинских изделий. А вот в той ассоциации еще или в предыдущем опыте тоже были и международные игроки, и локализованные? Или вы больше тогда представляли интересы российских или чисто международных игроков? Это очень хороший вопрос, очень хорошее сравнение, Герман. Действительно, та ассоциация, скажем так, на 90% тоже состояла в основном из игроков, из западных игроков. Вы сами понимаете, что по некоторым социально значимым отраслям, по сектору FMCG наши отечественные производители, скажем так, не так хорошо, не так широко представлены. Поэтому в основном на сегодняшний день в наших реалиях рынок формируется за счет игроков иностранных. Вот. Тем не менее, в той ассоциации у меня были отечественные, в том числе, игроки. Здесь, в ассоциации Амеда, пока мы представляем интересы только международных производителей. Но никто нас ни в чем не ограничивает. Может быть, реалии завтрашнего дня подскажут нам, что может быть, мы будем готовы на уровне общего собрания, на уровне совета директоров, то есть главных наших органов ассоциации, принять такое решение и рассмотреть возможность пригласить отечественных игроков, кто хочет присутствовать, кто хочет общаться внутри ассоциации, пригласить их стать членами нашей ассоциации. Почему бы нет? Тогда поговорим о развитии рынка медицинских изделий. Как вы считаете, как считают участники вашей ассоциации, есть ли потенциал развития программы импортозамещения на рынке медицинских изделий? И как вы считаете, что делает более привлекательным этот рынок для привлечения инвесторов сюда? Оксана, это очень широкий вопрос. Давайте я попытаюсь на него ответить. Ну, во-первых, если мы с вами рассуждаем вообще на тему отечественного рынка медицинских изделий, безусловно, стоит сказать о том, что рынок является растущим, значит, он привлекательный. Рынок достаточно большой в своем объеме. По нашим подсчетам, по подсчетам экспертов, с которыми мы общаемся, рынок в 2017 году должен составить примерно больше 260 миллиардов рублей. И прогноз на 2018 год – это плюс 5, плюс 10% прироста к рынку. Безусловно, такие цифры являются привлекательными для любых игроков на рынке, на данном рынке. Мы видим интерес, общаясь на различных площадках, индустриальных площадках, мы видим, что интерес других иностранных игроков, других иностранных производителей, которые также заинтересованы в рынке, в российском рынке, мы видим этот интерес. Мы видим, что люди интересуются тем, как зайти на рынок. И это хороший сигнал. Это хороший сигнал. Тем более мы с вами говорим о социально значимом, социально чувствительном рынке. Да? Это рынок, который является неотъемлемой, наверное, где-то даже ключевой частью вообще всей системы здравоохранения страны. И мы, как эксперты, как представители индустрии, видим интерес государства
к тому, чтобы сделать этот рынок еще более привлекательным. Как вы знаете, рынок в основном, скажем так, почти на 90% представляет из себя рынок госзакупок. Да? Значит, и безусловно, что интерес и отдельное внимание государства к этому рынку, оно, безусловно, очевидно и понятно. Государство, в частности, там, в лице Министерства промышленности и торговли, разрабатывает, рассматривает различные возможности, как сделать рынок еще более привлекательным. Другой вопрос, получается ли всегда это удачно или нет, но тем не менее мы видим, что министерство действительно думает в этом направлении, они предлагают различные инициативы. С нашей стороны хочу вам сказать, что порядка 10 компаний, по нашим подсчетам, да, порядка 10 компаний, а это четверть компаний от общего числа членов нашей ассоциации уже сегодня локализовали свое производство тем или иным образом, да, в той или иной степени. Вот. Это говорит, опять же, о том, что иностранные игроки, крупные компании мыслят системно, мыслят десятилетиями вперед. То есть они не приходят ради того, чтобы здесь побыть год-два и, так сказать, получить какие-то временные бенефиты, прибыли и уйти. Нет, они мыслят десятилетиями, они видят себя здесь на далекую перспективу, но для того, чтобы сделать рынок еще более привлекательным, безусловно, нужна прозрачная и стабильная законодательная база. Если есть стабильность в регуляторной сфере, рынок становится более прозрачным и более предсказуемым для инвесторов. Инвестор может планировать, может делать свои планы по продажам, и тем самым он сюда заходит. И что, безусловно, будет являться, наверное, одним из ключевых показателей, в том числе в работе нашего Министерства промышленности и торговли, одной из ключевых целей для которого является как раз локализация производства, чтобы увеличить вот этот коэффициент российского, отечественного, локального производства медицинских изделий. Мы понимаем, мы поддерживаем эту стратегию. Как будет дальше развиваться события? Это цель как раз ассоциации – мониторить, отслеживать инициативы наших регуляторных и законодательных органов. Где-то, может быть, им что-то порекомендовать, подсказать. Для этого как раз ассоциации существуют, чтобы выстроить правильный диалог, чтобы государство понимало, что у нас есть определенного рода экспертиза, которой они могут всегда воспользоваться, к нам могут обратиться, и мы готовы подсказать, как это делается с точки зрения наилучших мировых практик. Но если сравнивать, допустим, с рынком лекарственных препаратов, инструменты, которые предлагаются в рамках импортозамещения производителями, компаниями медизделий, используются, я бы сказала, не так активно. Как вы считаете, почему? Оксана, тоже очень непростой вопрос. Дело в том, что, наверное, не совсем будет правильно, не совсем корректно будет сравнивать нас с рынком фармацевтическим. Рынок фармацевтики гораздо более, с точки зрения макропоказателей, он гораздо больше нас. И, скажем так, рынок медицинских изделий гораздо более сегментирован. У нас в номенклатуре находится гораздо больше видов продукции, что говорит о том, что потенциально возможность масштабирования производства того или иного медицинского изделия не всегда будет гарантировать вам, скажем так, спрос, потому что определенно, может быть, и спроса просто элементарно на рынке такого не будет, да, и возможности гарантировать экспортный потенциал тоже не представляется возможным. Поэтому я думаю, что не совсем будет правильно и корректно применять со стороны государства те механизмы, которые они уже имплементировали в фармацевтическом рынке, попытаться их использовать при регулировании рынка медицинских изделий. Наверное, это будет не совсем корректно.
некорректно. В принципе, мы уже в диалоге по вот некоторым из таких инициатив со стороны государства, в диалоге с нашими регуляторами, и они начинают нас слышать. Мы очень признательны им в этом и будем надеяться, что диалог будет дальше в позитивном ключе также выстраиваться. Сергей, а вот Фармвестник достаточно давно отслеживает оба рынка, и рынок или индустрию фармизделий, медтехники тоже, и на наших страницах, и на сайте, и на нашем телевидении. И это позволяет некий анализ такой проводить. Очень интересно ваше мнение по конкретным событиям, относительно недавним. То есть у вас в ассоциации наверняка обсуждалось отношение или позиция членов ассоциации к так называемому 102-му постановлению, которое декларировалось, или там, целью которого являлось некое выравнивание условий для разного рода игроков в государственных, как раз, как вы упомянули, закупках, торгах, и в том числе его целью было избежание возможности заточки документации под определенного производителя, будь то российский или международный, ну, наверное, в большей степени международный. Вот как вы считаете, вообще это вопрос остался актуальным после постановления? То есть есть ли возможность, есть ли ощущение, что торги в регионах за государственный или муниципальный бюджет, или губернаторские, условно говоря, деньги, они могут по-прежнему проходить с определенным позиционированием прямо на стадии оформления документации, так, чтобы выиграл конкретный целевой производитель медтехники? Или это уже не проблема сейчас? Герман, мне очень понравился термин, который вы использовали, заточка. Наверное, речь идет о заточке так называемого техзадания, да, когда лечебно-профилактические учреждения, которые являются фактически заказчиками, да, для той медицинской техники и медизделий, в которых они нуждаются, да, они формируют свои вот эти так называемые технические задания. Значит, что здесь можно сказать? В первую очередь я хочу прокомментировать то, что само по себе постановление правительства номер 102 не должно восприниматься со стороны отечественных производителей медицинской техники, медицинских изделий, как лекарство от всех бед и как некий щит, который позволит им больше не думать о том, что на рынке присутствуют иностранные производители, вот, и они могут расслабиться и думать, что им больше не нужно заниматься вопросами совершенства и совершенствования своей производительной, своего производства, своих производственных мощностей, что в итоге должно как бы приводить к повышению качества продукции. Безусловно, вопрос формирования технического задания – это в первую очередь ключевой вопрос, который находится в компетенции врачей и непосредственно тех лечебно-профилактических учреждений, которые его формируют, потому что они его формируют на основе той необходимости получения медицинских изделий, в которых они нуждаются. И никто лучше их не знает, что им нужно на сегодняшний день для того, чтобы оперировать, для того, чтобы заниматься своей профессиональной деятельностью. Поэтому для нас очевидно, что право формировать это техническое задание на уровне самого медицинского учреждения, оно как бы даже, наверное, не обсуждается. Да? Вот. Я соглашусь с вами, что есть, наверное, какие-то перегибы на местах, в регионах где-то есть какие-то отклонения и, возможно, некоторые нарушения, да, с точки зрения оформления этого техзадания, но я уверен, что, скажем так, нарушение не зависит от страны происхождения того или иного медицинского изделия. Я думаю, этим грешат
и те, и другие игроки, как отечественные, так и иностранные. Поэтому наверняка какие-то, повторюсь, здесь эксцессы присутствуют. Но, как мы с вами прекрасно знаем, у нас есть орган, который за этим внимательно следит, который наделен полномочиями, это Федеральная антимонопольная служба. И, насколько мы знаем, и по той информации, которую мы получаем, все такие нарушения очень жестко пресекаются. И вы прекрасно, я думаю, так же, как и я, об этом хорошо знаете. Поэтому все вопросы, касающиеся каких-то таких вот недопониманий, они находятся в очень четком фокусе во внимании, говорю, повторюсь, со стороны регулятора, да, со стороны Федеральной антимонопольной службы. Еще одна тема, которую, возможно, уже можно перенести в разряд вечных для рынка медизделий, это создание отдельного федерального закона об обращении медицинских изделий. Практически ежегодно представляется новая версия, которая очень активно обсуждается, где-то агрессивно обсуждается, очень сильно критикуется, и потом рынок затихает. А в итоге нет ничего. Скажите, пожалуйста, в рынку медизделий нужен свой федеральный закон или нет? Во-первых, хочу еще раз напомнить, что я нахожусь в должности исполнительного директора чуть больше 4 месяцев. За то время, пока я работаю в ассоциации, вопрос принятия отдельного закона на национальном уровне, который регулировал бы обращение медицинских изделий, уже как таковой на повестке у нас не присутствует. И действительно, я от своих коллег слышал о том, что было много разработано версий проектов данного федерального закона. Мы примерно понимаем основных заинтересантов этого закона, мы понимаем их логику и, в принципе, наверное, скажем так, некая актуальность в то время была и заинтересованность определенных органов власти в том числе присутствовала. Значит, логика заключалась в том, что этот закон, в принципе, действительно, наверное, был необходим. Но сегодня, как вы знаете, сегодня у нас с вами продолжаются активно интеграционные процессы в рамках нашего Евразийского экономического союза. Как вы прекрасно знаете, у нас было принято и уже утверждено соглашение о единых принципах и в правилах обращения медицинских изделий на нашем рынке, на общем рынке стран Евразес. На сегодня, как вы знаете, в этот рынок входят 5 государств. Это Россия, Казахстан, Белоруссия, Армения и Киргизия. Так вот, в рамках нашего евразийского экономического пространства, в принципе, уже создана вся законодательная база. У нас есть единое соглашение. Под этим соглашением, если говорить юридическим языком, разработано 13 документов 2-го уровня, которые, в принципе, покрывают все вопросы, связанные с обращением, с регулированием, с проверкой качества, эффективности, безопасности медицинских изделий на рынке. Как вы знаете, опять же, ссылаясь на нашу Конституцию, по некоторым вопросам, если у нас есть с вами наднациональное законодательство, Россия взяла на себя обязательства, то положение этого наднационального законодательства у нас выше, чем нормы национального права. Поэтому, наверное, на сегодня необходимость в разработке отдельного документа, касающегося обращения, касающихся вопросов регулирования обращения медицинских изделий на рынке именно Российской Федерации, наверное, уже нету. Я думаю, что это будет излишним. Но было столько вопросов к локальному закону и, насколько я понимаю, к единому рынку, к тому блоку законов, вопросов не возникло у ваших участников ассоциации? Он их устраивает? Вы знаете, большинство вопросов, которые мы рассматривали в рамках вот тех самых упомянутых вами проектов федерального закона на национальном уровне, они, в принципе, достаточно неплохо и корректно отражены уже в рамках
нашего евразийского законодательства. Поэтому, повторюсь, наверное, сегодня разрабатывать отдельный закон на национальном уровне и потом стараться заниматься вопросами подгонки тех или иных положений под те нормы, которые уже разработаны в рамках Евразес, я думаю, это даже немножко лишняя работа. Вот мы уже упомянули с вами, кого мы упомянули: Минздрав, Минпром, ФАС, ЕЭК, да? Остался у нас один орган, который мы еще не очень акцентировали внимание, на который Росздравнадзор. Вот за 2017 год с информацией от Росздравнадзора как раз было такие как бы вброшены 3 достаточно важные цифры, и по ним у меня как раз будет к вам вопрос. Это, значит, за 5 месяцев 2017 года было возбуждено практически 50 уголовных дел по факту того, что на рынке было выявлено 500 тысяч изделий медицинского назначения, оборачивающихся вне закона, незаконно. То есть вот 3 пятерки у нас, так скажем. Как с вашей точки зрения, ну, первое, для фармрынка, я думаю, что такие большие цифры вряд ли возможны, даже учитывая, что фармрынок измеряется маленькими таблеточками, условно говоря. Понятное дело, что 500 тысяч – это тоже не КТ и МРТ, а, возможно, пластыри или аэрозоли или шприцов каких-то. Но все-таки 50 уголовных дел – это достаточно много. А с вашей точки зрения, что вот ведет, с чем связана подобная ситуация? Почему рынок изделий медицинского назначения пока еще остается открытым для ну или там более открытым для не совсем законных операций? Герман, во-первых, хочу прокомментировать те цифры, которые вы обозначили в части 500 тысяч изделий, которые незаконно обращаются. Я думаю, в данном случае стоит говорить о штуках, а конкретно штуках, не партиях, не каких-то отдельных видах продукции, да, а штуках тех медизделий, которые, там, допустим, в партии там, задержали, ну, допустим, незаконно, неправильно зарегистрированных 100 тысяч шприцов. И если это уже вот вам, пожалуйста, 100 тысяч, да, 100 тысяч, да, как минимум 1/5 часть от той общей суммы, которую вы обозначили, от той общей цифры, которую вы обозначили. Вот. Тем не менее, вы абсолютно правильно отметили, что количество уголовных дел, которые возбуждены, растет. И, наверное, это даже в какой-то степени хороший признак. Это говорит о том, что регулятор, в данном случае контрольное ведомство Росздравнадзор, проявляет себя активно, и они занимаются серьезно выполнением своих обязанностей, функциональных обязанностей в части контроля и надзора за рынком, за обращением медизделий на рынке. Мы, безусловно, поддерживаем эту инициативу, потому что мы представляем игроков, которые хотят легально и, безусловно, хотят находиться в правовом поле, чтобы заниматься деятельностью на рынке Российской Федерации. И здесь, насколько мне даже известно, некоторые из наших компаний, скажем так, в хорошем смысле сотрудничают с Росздравнадзором, где-то делятся с ними информацией в оперативном режиме о том, что если у них приходит информация от их клиентов или от их дистрибьюторов о том, что где-то, скажем так, есть понимание, что поступила та или иная неправильно зарегистрированная или вообще контрафактная продукция. Вот. Поэтому мы полностью поддерживаем эти инициативы Росздравнадзора. Мы считаем, что они движутся в правильном направлении и готовы им где-то здесь содействовать по возможности, если такая необходимость со стороны регулятора увидит в этом необходимость, безусловно. С точки зрения последней части вашего вопроса, в части того, что здесь какие-то есть свободы, и рынок, возможно, недорегулирован, поверьте мне, рынок, так, наверное, не стоит говорить. Рынок, мы прекрасно с вами знаем, что внимание
отдельное внимание со стороны не только одного Росздравнадзора, а со стороны многих регуляторов к рынку обращения медицинских изделий, ну, скажем так, достаточно пристально, если не сказать иногда чересчур. Тем не менее, повторюсь, мы считаем, что регулятор внимательно за нами следит. Мы в одной из своих миссий, как вообще ассоциации, видим в том, чтобы как раз выстраивать правильный диалог для того, чтобы сделать наше законодательное поле и вообще, так сказать, выстроить правильные механизмы по контролю и надзору за обращением медизделий на рынке более понятными и прозрачными, как для регулятора, так и для игроков рынка. Уверен, это пойдет всем на пользу, и, повторюсь, это одна из миссий ассоциации. Ну что ж, Сергей, нам остается пожелать лично вам, возглавляемой вами ассоциации международных производителей изделий медицинского назначения Аймеда, вообще всем производителям изделий медицинского назначения и медтехники успехов в 2018 году, чтобы он стал лучше или еще лучше, чем 2017 год. И мы, как пользователи в конечном счете, и как наблюдатели, как эксперты и аналитики этого рынка, уверены, что с вашей помощью этот рынок станет, как мы говорим, еще более прозрачным и динамичным, что на нас, в первую очередь, на всех отразится. И я бы хотел напомнить, что это была программа у редакционного камина газеты «Фармацевтический вестник». У нас в гостях был новый и уже действующий более 5 месяцев исполнительный директор ассоциации Аймеда Сергей Ванин. Спасибо большое, Сергей. Коллеги, спасибо большое. Очень приятно. Надеюсь, мы с вами будем дальше сотрудничать. Ну, а мы с Оксаной Барановой, ведущим обозревателем газеты «Фармацевтический вестник», хотели бы тоже попрощаться с вами и пожелать вам всего наилучшего.